Необычный законопроект о нарушении тишины в областном парламенте появился еще полгода назад. На защиту тверитян от шума встал депутат Максим Ларин. Период молчания, который он предложил установить, вызвал широкий общественный резонанс. Бурно обсуждали инициативу и сами депутаты. Они собирались на выездное заседание, не раз рассматривали проект и на комитетах. У парламентариев появилось много вопросов. Одних интересовало, почему в законе не прописано никаких санкций к ночным гонщикам или к мешающим спать мигаловским самолетам. Другим непонятно, что вообще можно называть шумом. А что делать, если рядом храпит человек? Заявление на него написать? Как меры принимать к нему, если он храпит и установленное время? Сергей Николаевич, я от вас, от серьезной политики, не ожидал такого вопроса. Выбирайте такого человека, который с вами рядом не храпит. Соседи ко мне пришли из частного сектора, что мы будем делать с собаками и с их хозяевами? Вот на всякий случай. Надежда Александровна, вы вот не смейтесь, а на полном серьезе я вам говорю. Цивилизованные страны мира давно придумали способ, как с этой бедой бороться, как перестать нервировать людей. Есть специальное устройство, совсем дешевое устройство, которое на шею собаки вешается, она перестает нервировать окружающих. После долгих споров парламентарии посчитали, законопроект как основу нужно принять сейчас, ведь потом ничего не помешает его дорабатывать и дополнять. Кстати, одну из поправок внесли прямо на заседание. Шуметь тверитянам отныне запрещается с 23 часов до 7 часов утра в будни. В выходные и праздники соблюдать тишину придется чуть дольше, до 10 утра. В список запрещенных в это время действий попали прослушивание музыки, игра на музыкальных инструментах, крики, пение и свист. От фейерверков и громкого ремонта тоже придется отказаться. Исключение в законе составляет встреча Нового года и официальные праздники. Санкции за нарушение тишины почти такие же, как и за курение в общественных местах. Для простых граждан от 500 до 1000 рублей, для юридических лиц от 3 до 6 тысяч. Депутаты подчеркнули, смысл закона совсем не в штрафах. Главное – помирить соседей. Принимая постановление, мы рекомендовали еще всем формам товарищей собственников жилья, кооперативов устанавливать свои дополнительные правила. И всем, когда понятны правила, то это не конфликт уже бытовой называемый, а просто это уже есть юридические процедуры, есть соответствующие правоохранительные органы, которые могут составлять протоколы, вмешиваться, не обостряя бытовые ситуации, скажем так. Еще один новый закон направлен на решение острого для нашего региона вопроса – незавершенного строительства соцобъектов. Ввести в эксплуатацию замороженные сооружения поможет новый механизм – заключение соглашения между инвестором и правительством Тверской области. На заседании депутаты приняли и закон о содействии в создании ЖСК работникам бюджетной сферы. Учителя, медики и работники культуры со стажем не менее 3 лет отныне будут иметь льготы для строительства жилья эконом-класса. Самое главное, что даже земля и участок с коммуникацией может выделяться на льготных, бесконкурсных основе, что является основным, наверное, снижением цены, по крайней мере, в итоге за квадратный метр. Ирина Ковень, Максим Андреев, РЕН-ТВ «Пилот».